1 сентября 1983 года советский истребитель уничтожает южнокорейский пассажирский лайнер Boeing 747, номер рейса КАЛ-007, нарушивший пространство нашей Родины СССР. Погибают 260 человек, ни в чем не повинных людей, пассажиры и члены экипажа. Я очень хорошо помню номер этого рейса, еще и потому, что сидел в зале пресс-центра Министерства иностранных дел СССР, когда шла чудовищная по своей лживости и бесчеловечности пресс-конференция наших военных и партийных чиновников, которые, естественно, пытались объяснить миру, что во всем виноваты американцы. Возможно, гадкое, сколь КГБ, ЦРУ США что-то подстроило, но убивать пассажирский самолет – это либо абсолютная непрофессиональность советских военных, либо абсолютный идиотизм советского политического руководства, которое велело им это сделать. Хотя я и многие другие люди не подозревали советского лидера тех времен Юрия Андропова в идиотизме и даже в кровожадности. Что произошло? Что случилось? Вот, Леня, 1 сентября 1983 года, вот этот корейский Боинг, одно из самых страшных воспоминаний за, в общем, всю мою такую журналистскую карьеру. Тем паче, я не знаю, были вы тогда на пресс-конференции, но я был в пресс-центре МИДа, мы уже тогда в ВПН работали рядом, в одном здании. И вот эта чудовищная атмосфера, да, убили. И все понимают, что убили-то ни в чем не повинных людей. И никаких объяснений. Тогда, по-моему, Агарков сидел, Замятин, по-моему, ее проводил, эту пресс-конференцию. И ни доли какого-то сочувствия. Вот что, мол, жаль людей, конечно, но все было нацелено на то, что, да, шпион, самолет-шпион, который перевозил 269 человек. Помните это? Если вы полистаете старые газеты, там масса. Нарушитель воздушного пространства. Да. Значит, вторгся-то. Последняя фраза была: самолет удалился в сторону моря. Я знаю, что сбили. И сбивали довольно много. Один, там бывали большие самолеты с большим экипажем. А самолеты Канберра, там посмотрел много, там всякие слухачи и так далее. Кстати, были действительно разведыватели. Сбивали и пассажирские самолеты. Такое тоже случалось. Это все случалось. Просто долго не было ничего такого. И никогда не было так много пассажиров. Это была страшная штука. В Болгарии сбили когда-то израильский самолет с пассажирами. Просто прошло все мимо, да, не обращая внимания. Вторгся. Они запаниковали. Тогда впервые в «Правде» была статья замзава международного отдела Вадима Валентиновича Загладина, в которой было написано, что никогда после 1945 года так не была острой угрозы войны. Они жили в ощущении того, что вот-вот начнется война. И вели себя соответственно. Они запаниковали, это точно. Ведь они сотворили эту историю с ракетами, когда стали размещать на территории Чехословакии, ГДР ракеты среднего радиуса действия, совершенно нового поколения, каждая с 3 боеголовками, которые могли покрыть всю территорию Западной Европы. И канцлер Германии Шмидт, он говорил: ну зачем вы их ставите? Мы понимаем, когда у вас противоборство с Соединенными Штатами, вы ставите межконтинентальные баллистические ракеты. И эти ракеты должны уничтожать Германию. Зачем вы это делаете? Зачем вы хотите нас уничтожить? Давайте не ставьте эти ракеты, не делайте это. Он говорил год, говорил 2, пропустили мимо ушей. Тогда НАТО приняло решение, установили американские ракеты. Оказалось очень дурно для нас, потому что полетное время от 6 до 8 минут. Стратегическая ракета с территории Соединенных Штатов летит до Москвы, ну вообще до советской территории через полюс 20 минут. 20 минут у тебя есть сесть в машину, уехать. А это 6 или 8. И даже генерального секретаря не успеет. Он даже не добежит же до машины. Они страшно напугались, они просто запаниковали.
И поэтому сбили этот самолет. А дальше началось обычное советское. Сбили мы, не признаем. Первое, не будем признаваться. Не, ну это всегда, Есть же конечно, протоколы да, Политбюро. Не будем признаваться. Второе, хорошо, дать понять, что сбили, потому что был шпион. Дальше хотя бы, ну, все развивается, мир стоит, мир А Андропов с ума. присутствовал на заседании этого Политбюро? Андропов уезжал в отпуск. С ним беседовали по телефону. Ему Устинов сказал: ты, Юрий Иванович, не беспокойся, езжай, отдыхай, дело чистое, сбили и правильно сделали. С этим он улетел. Туда ему стали звонить. Более того, Корниенко, первый замминистра иностранных дел, что надо хотя бы признать. И надо извиниться. А Андропов говорил: ну вы там как на Политбюро решите. Он же был слабый руководитель, вялый, нерешительный, тяжело больной человек. Кстати, это был последний отпуск. Там через несколько дней он простудился, посидел на каменной скамейке, не одевшись на ветру, простудился, его эвакуировали самолетом, больше он из больницы не вышел. То есть это все происходило без него. А тон задавал Устинов, министр обороны, маршал Тоже Устинов. не молодой. Не молодой, но бесконечно жесткий и жестокий человек. Сбили и правильно сделали, говорил он. И только так. И с трудом Андропов Добрынину, послу нашего Соединенных Штатов, который отдыхал, он сказал, что ты давай, прерывай отпуск, лети в Америку, постарайся что-то сделать. Наши, конечно, говорит, зря сбили. Надо было его посадить. Но это он сказал только Добрынину. А членам Политбюро даже не рискнул этого сказать. Поэтому они там понемножку день ото дня отступали, что да, извините, там и так далее. Но все было, репутация государства была... Полностью была подумана. Вот это было падение абсолютно. И я помню, тогда госсекретарем США был Джордж Шульц, который назвал, очень точно назвал реакцию советского руководства на вот это уничтожение Боинга с людьми, он назвал неадекватным. Неадекватные. Они вели себя неадекватно совершенно. Эти люди запаниковали, они лишились способности здраво рассуждать, они уверенностью шла из-под них. Вы знаете, вот, что бы ни говорили про Леонида Ильича Брежнева, он был нормальным человеком, с нормальной реакцией и с нормальной уверенностью в себе. Если бы он был жив и здоров, более или менее, при нем не было бы тогда, вот и не позволил бы он в Афганистан войти, если он был бы в порядке, не было бы избит, я думаю, самолет, потому что они не решились бы без него это сделать. А Андропов, вот как вот там кажется, Андропов, председатель КГБ, сильная личность, на самом деле они легко без него сбили самолет. Мы не стали докладывать. Обошлись без него. Потому что Устинов считал, чем он, Андропов, да я еще и посильнее буду. Вообще, вот так вас слушать, я думаю, многим довольно страшно. Вот так, не спросив руководителя, сбили самолет. Так ведь так, не спросив руководителя, могли и ракету запустить. Да, в принципе, санкции начальника генерального штаба можно запустить ракету. Агаркова, тогда Агарков был, да? Да, Агарков, у нас следующий год его сменят, на Хромеева более покладистого, да. В принципе, конечно, у генерального секретаря был набор связи Казбек, который он должен был отдать приказ. Но на самом деле существовали еще два таких набора. Один у министра обороны, другой у начальника генерального штаба. И не конференция нужна была всех троих, как многие думают, а вполне достаточно одного. То есть, на самом деле, просто начальник генерального штаба, а ему подчинены все действующие боевые части, соединения, все рода, все виды и рода войск, может отдать приказ о пуске ракет. В 1983 году Агарков, даже не Устинов, мог начать войну. Он всегда может начать эту войну. Начальник генерального штаба имеет возможность и право снять трубку, нажать кнопки и ему подчиняться. И министр обороны. Обойдя министра обороны. Никто не решится позвонить министру обороны. Боже мой, как я надеюсь на то, что нынешний министр обороны России абсолютно не понимает ничего в этих делах. Все злее атом и все страшней, все ближе ужас разрывов грозных. Еще немного ночей и дней, и будет поздно. Планета крикнет: укрой меня от этой тучи, от смертоносной, укрой от грозной волны огня. Пока не поздно, рядом радость и беда. Надо твердый дать ответ солнечному миру. Да, ядерному взрыву. Нет, рядом радость и беда. Надо твердый дать ответ солнечному миру. Да, ядерному взрыву. Нет, солнечному миру.